Когда миссис Корстон встречает во сне покойного Сара Корстона, она вскакивает, ищет тапочки в темноте, не находит черт с ними, прикрывает ладонью старушечьи веки черствые и тихонько плачет, едва дыша. Он до старости хохотал над ее рассказами, он любил ее. Все его слова обладали для миссис Корстон волшебной силой. Теперь она думает, что приходит проведать милую ее тучная обаятельная душа. Он умел принимать ее всю как есть, вот такую, разную, иногда усталую, бесполезную, иногда нелепую, несуразную, бестолковую, нелюбезную, безотказную, нежелезную. Если ты смеешься, — он говорил, — я праздную, если ты горюешь, — соболезную. Они ездили в Хэмпшир, любили виски и птишабли, а потом его нарядили и погребли. Миссис Корстон знает, что муж в раю и не беспокоится. Там его не найдет, как станет сама покойницей, только что-то гнетет ее, межребер колется. Стоит вспомнить про этот рай. Иногда сэр Корстон видится ей с сигарой Джонни Уокером, очень пьяным, бессонным, злым, за воскресным покером. Задолжал, вероятно, мелким небесным брокером. Говорила же, не играй.